класса Куликинской средней школы. Иван Сергеевич Тургенев. Стихотворение в прозе. Собака. Нас двое в комнате. Собака моя и я. Собака сидит передо мной и смотрит мне прямо в глаза. И я тоже гляжу ей в глаза. Она словно хочет сказать мне что-то. Она немая, она без слов. Она сама себе не понимает. Но я ее понимаю. Я понимаю, что в этом мгновении и в ней, и во мне живет одно и то же чувство, что между нами нет никакой разницы. Мы тождественны. И в каждом из нас горит и светится тот же трепетный огонек. Смерть налетит, пахнет на него своим холодным широким крылом. И конец. И кто потом разберет, какой именно в каждом из нас горел огонек? Нет, это не животное, и не человек меняется взглядами. Это две пары одинаковых глаз, устремленных друг на друга. И в каждой из этих пар, в животном и в человеке, одна и та же жизнь жмется пугливо к другой.